Секция «Вокруг света» присутствовала ну, в разных, а, в разных у местах Сетки сетке. Есть, и, что, и почему есть, вы решили, условно, сотрудничать с «Лимудом» и сделать… Ну, потому что э, у нас абсолютно совпадает, так сказать… Э, целеполагание. Мы познавательный журнал, а аль это познавательный проект. Поэтому сейчас, мы, но, сейчас мы когда я занимаюсь мы, тем, что и поэтому, и поэтому вот не вот только переделываю журнал, и но, мы мы и стать, стать, но и да пытаюсь сообщить о существовании такого замечательного журнала как можно большему количеству людей, для меня было очевидно, что нужно хвататься за такую возможность и сообщать людям, которые, может быть, не знают, что этот журнал до сих пор выходит. Что он интересный, что в нем работают красивые, да, умные, да, замечательные да, люди, которые да, хорошо да, рассказывают. Вот да, все да. да. Маша, я очень извиняюсь, вы сказали, что туда можно сюда повторить да, про да, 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 а впечатление. А мы с одного места просто так снимаешь, мы не сможем это перевернуть. Я очень извиняюсь. А, да. Понятно. Да. да, да, мы да, мы да, да у меня пока, к сожалению, мало впечатлений, поскольку я приехала только сегодня утром, вчера меня не было в Москве. А у нас с самого утра идут секции вокруг света, поэтому я смотрю на своих коллег. А, мне очень нравится то, что они делают, и больше всего, конечно, мне нравится аудитория, которая большая, и которая все хочет знать. Вы просто приезжаете на Лимут уже совсем не первый год? Совсем не первый Третий приятно. или четвертый, мне да. кажется, правильно? А, третий раз за последние четыре года вот так. Что заставляет возвращаться вновь и вновь? Ну, это очень интересно интересно, люди да, замечательные. Говорили, вот, а, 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 очень а, хочу а, остаться на секцию Левинсона. Да, да. Почему Оставайтесь. А, евреев все меньше, а кажется, что их все больше. Но сейчас я посмотрю, там, Смешно, что, что, что там да. дети. А сказали, а, если, если дети готовы, то останусь. Спасибо. Спасибо.